стихи об осени, и мы тоже решили, что надо вспомнить про осень и про цветы, которые созревают или цветут в осени. Астра осенняя. Астры осенние, грусти цветы, тихие задумчивые наши кусты. Тихо качайтесь, низко склоняйтесь осенью поздней земле. Солнышко яркое нас не согреет, осень печальная наша весна. Глядя на вас, мое сердце сжимается, грустью объята душа. Занавес осыпался, все расцвело, листья